Всем привет, друзья! У нас сегодня снова, как я обещал, это с Сидом открываем мы яйца Kinder Disney самолеты серии и наши любимые смешарики. Давайте начнем с Kinder самолетов. Первым делом самолеты, ну а девушки потом. Так, Сид, давай посмотрим, что у нас сегодня. Так, открываем. Ух ты, красненькая. Посмотрим. Первый раз мне сегодня красненькая попадалась. Так. Так. Опа. И это самолетик. Давайте посмотрим серию. Серия самолеты. Это у нас Дасти. Вот вся серия. Из 6 самолетов. Так. Давайте откроем второе яйцо. Сид, ты рад? Ну, как сказать. Посмотрим, что будет дальше. Давай посмотрим. Так, открываем. Ребята, кто любит шоколад с Киндера, ставим жирный палец вверх. Так. Пам-пам-пам. Опа. Это у нас что? О, какой-то серьезный малый. Сейчас фокусируется. Серьезный малый. С ракетками. Так, это у нас H, по-моему. Или эхо. Друзья, с английским у меня, конечно, проблемы. Не обессудьте. Два классненьких самолета. Сид, ты рад? Да, неплохо, неплохо. Давайте посмотрим. Откроются смешарики. Кто у нас там попадется? Пам, пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Ух ты! У нас сегодня разноцветный просто. Так. Так, давайте посмотрим серию. Серия. Тут вот сколько различных. И у нас зайчик, как я понял, наверное. Или барашек. Ух ты! Что там написано? А, еще раскрась сам. Ну, супер. Это конкурс. Раскрась сам рисунки. И может кто-то выиграешь. Друзья. Но я-то думал уже закрашенный. Вот условия конкурса. Условия конкурса. Собери коллекцию фигурок. Раскрась игрушки акриловыми красками, выложи фото раскрашенной коллекции в альбоме, конкурс в группе Конфи Трейд, подарки и улыбки. Друзья, давайте участвовать в конкурсе. Так, ну давай, Сид, откроем последницу. Сид, будешь раскрашивать? Ну, не знаю, но думаю, может попробовать. Так, и давайте откроем последнее яйцо на сегодня. Так, как и понял, нам тоже придется его закрашивать. О, повторик. Если что-то запорим, где-то ошибемся с краской, то у нас будет возможность. Итак, друзья, что у нас сегодня попалось? Это два самолета серии самолеты Kinder. И два смешарика. Это, как по-моему, поросенок. Как правильно называется, напишите в комментарии. Я не помню, честно. До новых встреч, друзья. Ставим лайк. С этой стороны подписываемся. Сид. Пока-пока!